Массу Победы жуков Георгий Константинович. Великий человек. А мы отправляемся к Морозкиной Наталье. И узнаем что-то новое. Здравствуйте. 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 Это Называется кистка. Кистка. Кистка или кусочек от слова писать, расписывать. Металлическая воронка с очень тоненьким отверстием. А сюда набирается вода. Его нужно постоянно греть, потому что воздух застывает быстро, то есть вот, вот, мы делаем на салфеточке, да? То же самое мы можем сделать на ну, месте. вот когда нам нужно, мы, можем, вот, мы закрасили все, что нам нужно, угу. белое, да? все белое сначала мы, встали. то, что белое можем, покрасим, с первой краской уже у нас окрасится все, кроме того, что вот мы покрыли воском. Это останется воск, резервирует цвет. И самки вот э, в таком виде, да, на лице э, куриным, их находят в э, сохранении где-то 9-10 век нашей эры. Да? А культовые глиняные яйца или там вот, шары какой-то вот такой формы с это было именно ну, обрядовый элемент. Обрядов то есть он использовался в различных обрядах. В обрядах по дороге, когда начинали походить в землю, да, это был обязательный атрибут, который ну, должен, должен был помочь, чтобы был урожай. То есть яйцо это как символ богатства, символ благополучия, вообще жизни и возрождения жизни, победы жизни над смертью. Почему яйцо на Пасху да? Идея это то, что жизнь продолжается, и жизнь победила, и солнце победило, и свет победил. Вот. А потом уже как бы, яйцо просто стали дарить уже ну, просто человека к человеку, человеку как, принципе, другу mm -hmm. Дарим что Желаю тебе, счастья, здоровья, радости, там, любви и так далее. Вот то же самое записано символами символом Венеции. И ты сам просто дарят уже человеку, там, любимому человеку, там, другу, хорошему человеку, то есть определенными пожеланиями. А человек человеку от семье. Их существует? Ну, много, в зависимости от повода дарения. Uh -huh. То есть вот, если, допустим, писанку можно подарить, вот ребенок родился, дарят писанку, чтобы он был крепким, сильным, здоровым, чтобы хорошо, да, у ребенка было. Свадьба, когда молодоженам дарят писанки, чтобы у них семья была крепкая, чтобы много было детей, чтобы они жили хорошо и счастливо. Человек болеет, ему дарят писанку, чтобы он поправился. Человек отправляется, там, не знаю там война, дальний поход, где-то оно должно быть рядом находиться, да, Ну, желательно. Те, кто уходил в поход, они, может быть, ее с собой не брали, где-то дома хранили. Или еще. Mm -hmm. Есть такое, что орнамент вот этот плоском мы когда обтираем яблочек, обтираем потом, ну также вот разогреваем, и мы покажем дальше. Mm -hmm. Что брали с собой вот эту Вот Все обряды, связанные с сохранением мира. В жизни, да, вот, вот, женщина, Боже, хранительница могу, да? домашнего очага, да, это все вот женские обряды. И это делала женщина. Да, она вот о хорошем, о простом, о светлом, о хорошем. И ничего, вот ну, как вот говорят, есть белая магия, черная магия, да, ничего черного мы сюда не можем, ничего плохого мы сюда не можем заложить. Раньше еще писан, например, вот, чтобы домашняя скотина не болела, выкатывали прям коров, лошадей, вот, по телу. У нас современные мастерицы машины выкатывают, так чтобы их когда перегоняют на большое расстояние, да ничего не случилось. То есть дорогу да прописывают, например, да? А если лицо расписано еще определенными символами, оно как, ну, усилено просто, получается, что ну, они скажем, строение Про символы затронули вопрос. Их много вообще? всяких разных. Но эти символы, они вот, сколько лет человечеству, да, вот то, что ну, на рисовали, грубо говоря, mm -hmm. то, и дошло сейчас, ничего такого специального, здесь, ну, не выдумано. То есть это не картины и пейзажи, да, это простые символы. То есть, если у нас Солнце изображалось, крест там в круге, да, либо mm -hmm. там свастика то с крест там, кончиками, сколько лет этому символу? Ну, а вот сколько ему тысяч лет этому символу? Ну, как обозначал Солнце, так и обозначается. Если вот волны вот эти вот они там воду, движение воды обозначали, всегда они обозначаются до сих пор так. Они как были, так и есть. Единственное, что меняется трактовка этих символов, потому что как социальный вот, налет -то да, все равно, времена да? меняются, как бы религии то одна главенствует, у нас другая, а, а глобально только как бы, ну, не меняется ничего. То есть вот если сейчас, ну, например, рыбка, да когда мы рыбку рисуют. Сейчас рыбка это как символ Иисуса Христа. Но вообще, как бы, а древний, вот самая первая древняя трактовка рыбы, да, что вот рыба это символ матери богини, которая создала весь мир, если мы самые древние групповаги рассматриваем. А дальше можно говорить, что рыбка это символ там, душевного спокойствия, равновесия, в общем, все, что связано как бы, с душевным нашим Если мы будем смотреть дальше, что обозначает Иисус Христос. Вообще, что, что это это не просто да, там, человек какой-то который там был или нет это символ воскрешения это символ символ победы жизни это символ воскрешения символ света это не, не то что было ну как вот на продажу это mm -hmm. было для дома для семьи женщина каждая писала для, для своей семьи а распространено это было вот в европейской части то есть вот это Украина, на Украине эта традиция жива до сих пор, есть они до сих пор пишут и расписывают. Польша, Венгрия, вот Словения, вот, вот это вот, кстати. <решил> то есть от Каспийского до Балтийского моря вот эта территория. Раньше это описание писано как целый обряд. Сначала нужно было вот, пойти за водой, то есть краской делалась на воде. Женщина шла на рассвете, чтобы никто не видел, там набирали из трех, как ну, минимум из трех или семи источников, с приносила там то есть в таком уединении делала. Потом готовилась краска, краску эту делали не так, как мы сейчас порошок развели, да, краска готова, то есть краску там часов 8 нужно было там томить вот эти все коренья, пустой весь вот это сделать. И уже, когда дома никого нет, никто не мешает, садилась у в тишине, для печенье. В общем, это такая своего рода материализация мысли, посредством через предмет. Да, через лицо. Это очень нужно время от времени останавливаться и делать что-то, ну, наверное, что-то такое, что делали. Вот когда вот пишешь писанку, да? У меня в какой-то момент я помню вот прям породило то, что мысль о том, что это делали ну, не то, что много лет, много тысячелетий. Много тысячелетий назад и много тысячелетий подряд. То есть женщины это делали, продолжают это делать до сих пор. И это как бы вещь, которая... Ну, ты, ну куда? И оно же как бы в быту ни к чему не применимо. Да? Там вот сырое расписное лицо, ну куда его? Там рубаха, когда орнаментом расшивается, понятно, мы эту рубаху носить будем. Ну а яйцо куда? Тем не менее вот столько-столько лет эта традиция сохраняется, значит, во-первых, это значение имело очень-очень большое и продолжает иметь, и я понимаю, что я вот как бы ну приобщаюсь вот к ряду вот этих женщин, которые вот эту традицию сохраняют, несут и ну, зачем же они это делают, и как-то так наполняешься каким-то пониманием, что может быть... Вот лечим выражение. Может, такая космич... ну, да, есть же выражение, красота спасет мир, да. То есть, ну вот писанка это несомненно, красота. То есть ты на нее смотришь и понимаешь, да, вот эта красота, вот если что-то можно этим словом назвать, то это вот писанку можно назвать. И мне как-то вот не очень хорошо от того, что я это делаю, да, что вот, другие люди есть, которые это делают. И мне кажется, что... Ну, пока кто-то будет вот такими вещами заниматься, то наш мир, ну, он будет. То есть будут не только роботы там, и компьютеры, которые... Сколько яйцо может простоять ну, с определенной какой-то задачей в него заложено? по-разному, в зависимости от того, какая задача у него заложена. То есть если задача благополучно исполняется, то, да, то есть вот пишется на какое-то конкретное событие. Вот оно произошло, все хорошо, закончилось, она может просто засохнуть. Как бы встать, ну и будет стоять, пока вы его нечаянно не разобьете, грубо говоря. Да? Если эта писанка пишется особенно на здоровье человека, вот сильно болеет, да? она же пишется с тем, чтобы оно на себя что-то забрало, или там вот какое-то событие происходит, вот, ну, нехорошее, нужно поддержать человека. Оно на себя что-то забирает, с ним может очень быстро что-нибудь произойти. Да хоть на следующий день. А самое долгое? Ну, у меня 6 лет уже стоят. Вообще традиционно писанки писались на год. То есть вот он пишется на год, угу. то есть, а, определенный цикл завершается, его закапывали в пашню весной, писали новое. новые, новые задачи, цели, развитие. Да? Мудрые люди у нас были в наших родах. Да. да. Яйцо. Улица, да? Жизнь. Ощущение оно. Мирового понимания у нас с нашим Александром Оператором какое-то осталось после этой беседы. Общение любопытно было нам познакомиться с Натальей Морозкой. Удачи вам, мира и любви.